Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Мои дорогие зрители, гости канала, огромное вам спасибо за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за вашу подписку, за ваши донаты. Земной вам поклон. Мои милые, тема сегодняшней отсыпочки звучит так. Главные события в вашей жизни. Если тема вам интересна, пожалуйста, присоединяйтесь, посмотрите на песочек, загадайте на себя, назовите свое имя и так и спросите, какие главные события будут в моей жизни. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар, прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Итак, давайте же посмотрим, какие главные события будут либо есть в вашей жизни. Так. Смотрите, как, мои дорогие, тут самое главное событие в вашей жизни идет счастье и любовь с мужчиной, да, либо для мужчины то же самое с женщиной. Счастье с тем, кого любите, от друг друга, от совместного проживания, от того, что вы наконец-таки вместе, либо наконец-таки нашлись. То есть здесь идет какое-то преодоление. Преодоление может быть связано с тем, что вы живете в разных странах, в разных городах, либо какие-то барьеры были, да, на пути вашего союза семейного, да, то есть кто-то, может быть, был не свободен, причем у кого-то это про треугольник, да, а у кого-то действительно про физическую, да, свободу. Здесь могут быть еще проблемы со здоровьем, здесь могут быть разница в менталитетах, в религии, какие-то, вот знаете, перепоны были. И вы с этим вот человеком, да, все равно вот это счастье свое найдете. Вы все равно встретитесь, вы все равно будете вместе, вы поженитесь, у вас будет дом, семья и счастье. У кого-то, кстати, может быть еще такой момент, что жизнь вас била, особенно в частности в отношениях, да, вы разочаровались и думаете, ну все, уже я никого не приму, я никого не хочу, никаких мужиков, там, женщин, мне не надо, все будет. Будет, и это будет самым главным событием в вашей жизни. Это счастье. Счастье в любви, счастье в отношениях. То есть поймайте себе на мысли, на том ощущении, что вот оно счастье. Теперь я абсолютно счастливый человек. Со мной рядом тот, кого люблю, кому доверяю, и тот, кто любит меня и кто доверяет мне. Дальше. У кого-то идет дитя. Рождение ребенка. Но ребенок не всегда означает вот фактически ребенка. Да? Это может быть дело всей вашей жизни. Либо ребенок, да, который вот такой какой-то особенный, долгожданный. Да и вообще, в принципе, знаете, вот для каждой женщины, в принципе, рождение ребенка, да, это самое главное событие в ее жизни. Даже если у вас там, я не знаю, 5-10 детей, все равно они все для вас главные. Здесь, конечно, больше вот кому-то как ребенок, а кому-то как дело в жизни отыграется. Дело, либо ребенок какой-то выстраданный, вот долго не давалось, там, долго не получалось. Может быть, ребенок ваш был изначально болезненный, да, вы очень много переживали, вы очень много там молились, выпрашивали, чтобы вот Боженька дал здоровиться вашему ребеночку, да, чтобы все хорошо было, чтобы берегли, защитили. У кого-то это может быть ребенок и взрослый, да, который сейчас, грубо говоря, сбился с пути. Разные могут быть причины, разные обстоятельства, но боль за ребенка, она есть. Вот ребенок вверх ручки тянет, к небу. То есть здесь идет явно улучшение, исцеление, ситуация меняется. То есть просили за здоровье, здоровье будет, ребеночек будет здоровый, счастливый, да, все хорошо будет. Если тот, кто сбился с пути, одумается. Если долго не могли зачать, пожалуйста, будет. И тоже касается дел. Если вы долго планировали начать какое-то дело, какой-то бизнес, либо вы начинали, у вас там, извините, все там разрушалось, какие-то были проблемы, вы там заново, как, знаете, вот хочется сказать, рыба об лед, бились, и
За что боролись, да, на то напоролись. Какие-то такие результаты были. У вас все впереди. У вас еще будет дело в вашей жизни. Обязательно. Причем дело какое-то... Вот если посмотреть, да, вот от ребеночка исходит очень много дорог. И эти дороги, они говорят о том, что дело, например, будет разрастаться, что вы не остановитесь на какой-то одной деятельности, вы еще что-то будете там накидывать, придумывать, развивать. Вот это прекрасно. Касаемо детей, то же самое. Либо ребенок будет каким-то вот... как бы вам сказать, да, космополитом, человеком мира, будет ездить в разные страны, может быть, будет популярным, может быть, там особо какая-то востребованная профессия у вашего ребенка будет. То есть вам будет за что гордиться, вам будет чему удивляться, да, и где себя ловить на мысли, что вот оно счастье. Когда я ребеночка такого прекрасного, да, и родила, и вырастила, и теперь это такой замечательный человек, который покорил весь мир, допустим, да, либо дело, да, дело тоже ведь вы вынашиваете, потом вы его, грубо говоря, рожаете, да, там, организуете, пока туда-сюда на ноги станете, развиваете, думаете, переживаете, очень много сил, то же самое у вас будет. То есть, если дело, то такое, что весь мир будет охвачен, да, масштаб такой, да, мировой какой-то идет. От этого дела вы особенно будете чувствовать себя счастливым, либо от ребенка. И еще один очень важный момент, это вот раздвоение как личности идет, видите, из одного корня два разных человека. Один человек у нас какой-то вот прям, ну он как в спруте, да, вот такой осьминог его поймал, да, он зависимый, он грустный, он с тяжелой какой-то жизнью, причем с какими-то тяжелыми думами, он постоянно вот как будто бы ощущает какое-то деструктивное влияние мира на него. Человек, который закрылся сам в себе и сам собой страдает. Это один человек с левой стороны. А вот с правой стороны у меня человек успешный, удачливый. У него дерево такое прекрасное растет за ним, очень с таким сильным стволом. И человек, который знает себе цену, уважает себя, уважает этот мир, и ему очень многое дается. То есть дословно я могу сказать так, что вы до какого-то времени, до какого-то периода, да, возраста, например, до вот состояния у вас было уныние, разочарование. Вам казалось, ну кто я, да, маленький человек, песчинка в океане, да, никому нет дела до меня, я никто и звать меня никак. Там люди на меня косо смотрят. Я там, может, там не красавица, не красавец, не там самый умный человек. То есть какое-то отношение к себе пренебрежительное было, унизительное, да, вот что-то такое было. И вы очень были внушаемым человеком, вот от чужого мнения, от чужих взглядов. И это мешало вам жить, это мешало вам развиваться. Я вижу, что будет переломный момент. Вот эта дорога, видите, как она иссякает. Она становится такой тоненькой-тоненькой и исчезает. А вот эта дорога, она идет в рост. Здесь у вас перемена в вашем сознании, в вашей личности произойдет. И эта перемена позволит вам почувствовать себя и свободным, и счастливым человеком. Понимаете, вот что произойдет. Еще очень важный момент, который я хотела бы уточнить, это момент зависимости. У кого-то зависимости есть. Причем зависимости здесь, как и от человека, могут быть в прямом смысле слова. Вы от кого-то зависимы, от чьего-то слова, мнения, либо, может быть, там в семье зависимость какая-то есть, либо человек зависим от своих каких-то привычек, да? То есть любите покушать, либо там, не знаю, пьете, курите, да, вот, ну, вы знаете за собой. Вот эта зависимость, она тоже уходит влево. И здесь с этой зависимости вы ей бой дадите. Вот в один момент я вижу, что захочется вам быть свободным человеком. И здесь будет поставлена точка, очень жесткая точка вами. Это будет нелегкая ситуация для вас. Но когда вы скажете это слово, либо примете это решение, я вижу, что у вас прям как такое блаженное состояние будет. Понимаете, вот этот момент. Девочки, зависимы можно быть абсолютно от чего угодно. Ну, я вот про себя могу сказать, что я была почти 25 лет зависима от никотина, да, я курила, и зависимость у меня очень сильно была от сахара. Вот прям сладости, сладкое,
все, что было очень сладкое, там, не знаю, чай, там, 5 ложек сахара. Вот я победила свою зависимость с сахаром, ну, с никотином, так, переменными успехами, но стараюсь. Вот. То же самое, знаете, может быть от еды какой-то, обжорство, да, лишний вес может быть. То есть здесь зависимости такие вот в голове у человека идут. И то же самое мы думаем, там, зависимо там, от мужа, либо зависимо там, от родителей. Вот вы с этим поборетесь, и от этого только благо вам будет в жизнь. Мои дорогие, на этом у меня все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.